Эбейты – самое большое соленое озеро Омской области, расположено на юго-западе региона на стыке границ трех районов – Москаленского, Полтавского и Исилькульского. Обладает огромными запасами лечебных грязей. Длина озера, по данным разных исследователей, составляет от 12 до 13,9 километров, ширина от 7 до 11,7 километров, окружность – 34 километра. Площадь озера непостоянна и в настоящее время по различным оценкам составляет от 90 до 113 квадратных километров. Глубина озера колеблется в разные годы от 0,6 до 3 метров. До сих пор нет полной ясности в вопросе происхождения озера Эбейты. По мнению одних, котловина озера – это переуглубленный участок крупной долины, ложбины, стока, огибающий казахский мелкосопочник и проходящий через Тургайский прогиб к Аральскому морю. Другие считают происхождение озера эолово-дефляционным, когда при интенсивном солевом выветривании шло разрыхление поверхностного слоя. Многие придерживаются идей тектонического фактора и связывают происхождение котловины озера с тектоническими подвижками, которые неоднократно происходили в неогеновое время на протяжении четвертичного периода в зоне сочленения двух крупных структур, при Казахстанской моноклинале и Омской впадины. Озеро – сульфатно-хлоридно-натриевое. Ропа не имеет запаха, бесцветная горьковато-соленого вкуса. Грязь озера представлена пластичными илами черного цвета. Химический состав грязевого раствора сульфатно-хлоридно-натриевый, содержание солей 235 г куб. ДМ, РЕН 7,8. Площадь озера составляла 80 квадратных километров, площадь эксплуатационного участка – 10 квадратных километров. Глубина залегания грязи от 1 до 2 метров, средняя мощность 0,5 метров, максимальная 0,7 метров. Запасы грязи были оценены в 5 миллионах кубических метров. Котловина озера Эбейты расположена на границе лесостепной и степной ботанико-географической зон. За счет сильного засоления днища котловины здесь встречаются растительные сообщества, сложенные видами облигатных галофитов из семейства маревые или лебедовые, растений, приспособленных к жизни на солончаках. Некоторые из этих видов в целом ограниченно распространены в Омской области, они характерны для более южных районов Западно-Сибирской равнины и в основном встречаются за пределами России в Республике Казахстан. Такие редкие виды галофитов включены в Красную книгу Омской области. Типичным галофитом, довольно широко распространенным на юге Омской области, является солерос европейский, однолетнее травянистое суккулентное растение, имеющее водозапасающую ткань в стебле. Прорастание семян солероса часто начинается весной под водой, когда соответствующий участок поверхности котловины еще покрыт слоем соленой воды глубиной до 0,5 метра. Побеги солероса европейского прямые или распростертые, членистые, сочные, супротивно ветвящиеся, несут сильно редуцированные и почти незаметные листья. К осени растения солероса обычно сильно краснеют. В составе солеросовых сообществ совместно с этим доминирующим видом встречаются сведо-рожконосное, сведо-заостренное, однолетние травянистые растения с прямостоячими стеблями, так же как и солерос, краснеющие к осени. Очень своеобразное солончаковое сообщество формируют два доминирующих вида многолетников – лебеда бородавчатая и сарсазан шишковатый. Вкус воды горько-соленый, для питья она непригодна. Долго купаться в озере Эбейты не рекомендуется, так как содержащиеся в воде высокоактивные вещества обладают лечебным эффектом. Важный природный оздоровительный фактор – целебные грязи, которые представляют собой черные пластичные иловые отложения. Эбейты – самое большое горько-соленое озеро Омской области, и главное, зачем сюда едут, это ропа и лечебная грязь. Целебными ил и воду делают находящиеся под охраной рачки Артемия, живущие в озере. Лечебной грязью можно намазаться на месте, а также не возбраняется набрать ее с собой.